нас такие ветра. В городских условиях большие перепады давления, большие перепады температурного режима в атмосфере. Все срывает. Ветер разгоняется до бешеной силы, все ломает, все срывает. Вот. Все раскрывает, хоть проволокой вяжи, хоть шпагатами. Так что в городе тяжело с хвойником. Это хорошо где-нибудь в сельской местности, где-нибудь подальше от города, на дачах, за стеной леса, за заборами. Вон даже все палки повыкорчевывали, все поломало. Вот. Смотришь иногда фильмы, там даже сучки летят, деревья выкорчевывают. В Москве вон особенно показывают. В городских условиях между домов ветер разгоняется до бешеной силы. Все срывает, все ломает. Вот так. Все валяется, все сорвано. Так что вот в городе тяжело выращивать деревья, сады.